Вон как много птиц летит. Там уже много. Вон они, все птички. Вот это да. Вау. Вот, надо мной. Все какают. Смотрите, тут уже они прилетают. Видите, путаются. Строй. Мама, смотри, они строируются. Видишь? Некоторые улетают. У них так много. Они разбиваются. Вот. Вообще много. На площадку шли. А тут птицу видели. Куда они улетают? Вот, смотрите. Мам, куда они улетают? Их просто куча. А, они сейчас на меня закакают. Они на меня сейчас закакают. Они на меня покакали. Вот их как много. Ай, блин, я ж воду. Они вот балуются, видите, как они разбивают, кашу Вон каша малаша. Видите? Видите, вот эта вот стайка улетает. Вот это да. И тут миллиард. Вон там еще миллион, мам. Блин, они накакали куда-то. Там капнуло. Если приблизить, очень хорошо видно. А издалека их много. Видно. Там тоже снимает. Класс. И сегодня снимаю. Нету. Их так много. Ты сняла птичек? Я снимаю. А где птички? Я себе с этим. Ой. А где птички? Вот, Алина, они. Я не вижу вот там. А я вижу там. Ладно, у меня уже 30 минут длится видео, ладно. Ну, их тут миллион. В общем, долго ждать. Покатаюсь по картинкам. Боже мой. Вон, смотри, там разворот делают. Смотрите, там... Там не видно будет. Простите, ребят, что не видно. Ну, там они кружатся. Ладно, ребят, пока. Класс. Все, они уже далеко. Я люблю, всем пока.